Ребята, всем здравия желаю. Сегодня у нас на ремонте Ford C-Max. И Ford приехал с проблемой. Нужно заменить подшипник ступицы. Подшипник ступицы здесь идет вместе со ступицей. Я его уже выпрессовал. Ребята, такой вот подшипник был куплен. Вот его номер. Может быть, кому надо будет знать, что надо для того, чтобы его извлечь. Вот так у нас все выглядит. Здесь заливал ВДшкой. Это не стойка потекшая. Значит, что нам для этого надо? Нам надо снять рулевой наконечник. Отцепить шаровую. Отцепить суппорт. Отцепить тяжку стабилизатора. Открутить вот этот болт. Он у нас прижимает шрус, закрепляет шрус к ступице. Все, отсоединить датчик АБС. Распрессовывать я ходил в большой пресс к другу, потому как у меня ступица не влазит, по ширине не проходит. Пришлось идти в большой пресс, там выдавливать, а запрессовывать я уже запрессовываю в своем. Сейчас вам покажу. Таким образом подложили мы под ступицу, чтобы шпильки не упирались. Без разницы, что вы, головка там, втулка какая-то. Главное, чтобы это все выдержало. Потом большую обойму подложили, чтобы не повредить датчик АБС. Ну и все, теперь запрессовываем. Все, подшипник у нас запрессован. Все, стойка у нас на месте. Теперь зажимаем. Все, ребята, на этом мы закончили. Ставим лайки и обязательно подписываемся. Спасибо.
заходи, если что.